Голова первичной подкуковой организации первого троллейбусного типа. Киев да. Ну, выше это вильная проспилка за Олимпийского Поэтому мы в том году решили организовать профсоюз. Ну, через, конечно, мы прошли через все. Я же говорю, рассказывал, меня даже уволили, на что уволили Ну, приказов, которых я даже не видел. То есть три приказа, это значит, меня уволили. Ну, Короче, это было три недели, я вернулся назад, потому что мы пошли через Верховную Раду, и они дали запрос, почему вы основании чего вы, ну вот меня восстановили. Ну сейчас на данный момент с директором мы более-менее работаем, хотя оказывается все равно давление. Я вот рассказывал, кто слышал меня. Э -э что вот наши люди сейчас в отпуске, вот они буквально перед отпуском вступили в профсоюз. И вот им сейчас звонят через лицо, конечно, сам директор не звонит, потому что ему тоже дается первое указание, в общем, чтобы мы, они выходили со свободного профсоюза, и жить им будет удобно. Со мной, конечно, они там уже действительно справиться не злобит, потому что я уже прошел все этапы, этапы, но они пытаются давить на рядовых членов, чтобы любой ценой они помнят какие